Здравствуйте, друзья! Вы на канале Друг Детства. Костер собираетесь делать, да? Тише. Хватит, пока что хватит. Снег сходит, сразу так красиво становится. Привез сегодня семена, будем садить редиску в парнике. Вскопал с двух сторон парника. Здесь более северная сторона, здесь более южная. Посмотрим, где будет лучше расти. Вот так вот по чуть-чуть посадим. 2 пакетика редиски взял. Посадил с этой стороны и с этой стороны разные сорта посадил. Пометил палочками ряды здесь и здесь. Посмотрим, что вырастет. Я так думаю, первый раз поливать не надо будет. Кристина, ну как тебе? Нормально. Пойдет. Будем редиску кушать, как ты думаешь? Да. Ну, посмотрим. Начальник проверяет работу. Артур, на тебе еще. Ой, у него горит. Положи на снег. Зачем ты взял мою? Все. Нельзя. Все, нет. Кристина уже пойдет в школу, да? В этот год. Будешь еще? Да. Ой. Сардельки на природе становятся где-то на 50 раз вкуснее. Точно. Кристина подтвердила. Щеки растут и такие покажут. Папа, дай мне сделать огонь. Все, уже будем тушить.
что, убегаю, убегаю, убегаю. Вот ты что придумал? Ты что, хочешь, чтоб ножка загорелась? Так нельзя делать. Ух, какой отчаянный парень у нас тут. Ой, Ну все. Желаем вам всем удачи и всем пока. Папа, еще полей, еще. Все, хватит. Уже Всё. нету? Все, всем спокойной ночи.